Здравствуйте! Сегодня я хотела бы поговорить именно о тех заболеваниях, которые сопровождаются кашлем и мокротой. Самое главное при этих заболеваниях мы делаем практически все одну и ту же ошибку. Мы, когда хотим покашлять, мы дышим верхушками легких. Вдыхаем и начинаем кашлять. Когда мы делаем такой вдох, мокрота в бронхах начинает опускаться вниз. И тем самым получается, что у нас вентилируется только верхняя часть легких, и поэтому кашель очень долго-долго проходит. Для того, чтобы закончить этот процесс побыстрее и побыстрее стать здоровыми, нам нужно научиться, во-первых, правильно кашлять. Самое главное – это кашляем мы животом. Делаем вот так. Надули живот чуть-чуть, и потом, как бы втягивая, на каждом таком вот кашле мы начинаем так вот двигать животом. Можно сначала попробовать это без кашля. Просто надули и втягиваем. А попробовать с кашлем также. Надули. То есть мы начинаем кашлять животом, то есть нижними отделами легких. Те, которые как раз во время бронхитов, там, воспаления легких или других застойных явлений, они плохо вентилируются. И поэтому здесь всегда, как правило, застой. Для того, чтобы предупредить бронхиты, или же уже когда они есть, и в том числе и воспаление легких, очень хорошо дышать животом просто. Мы надуваем живот, потом втягиваем живот. Можно это с помощью руки делать, чтобы вы понимали, насколько у вас живот надувается и насколько он втягивается. Мы надуваем живот, втягиваем. Можно даже независимо от вдоха и выдоха сначала это делать, чтобы у вас не кружилась голова. Поэтому мы надуваем живот, втягиваем. Надуваем, втягиваем. Таким образом мы очень хорошо тренируем свою диафрагму, это же тоже мышца. Ее нужно хорошо тренировать для того, чтобы все наши бронхиты и кашель все проходили очень быстро. Когда у нас будет сильная диафрагма и хорошая вентиляция низа легких, у нас будут бронхиты намного реже. Так я вам напоминаю, что самое главное – это правильно кашлять. Когда нам хочется покашлять, мы вот так делаем круглый животик и потом вот так вот откашливаемся. И потом в течение дня мы по несколько раз, хотя бы по 3-4 раза, мы надуваем живот и втягиваем. А еще очень хорошо, когда вы ходите, например, у вас выдох должен быть длиннее, чем вдох. Вы на 2 шага вдыхаете, на 4 выдыхаете. Раз, два, 3, 4, выдохнули. Опять раз, два, то есть, да, и раз, два, 3, 4, выдохнули. И так ходите, тоже тренируете свою диафрагму. Если у вас есть время, можно во время ходьбы втягивать также живот и выпячивать. Втягивать и выпячивать. А еще иногда можно научиться дышать через трубочку, так через рот, с сопротивлением. Как будто вы надуваете шарики. Шарики, кстати, тоже очень полезно надувать. Они тоже тренируют легкие. Поэтому вы делаете вдох через нос и через рот, такой рот трубочкой с сопротивлением выдыхаем. Прям максимально все выдыхаем из легких. Потом опять делаем через нос вдох и через рот выдыхаем. При этом не забываем втягивать живот и поджимаем вот так ребра. Таким образом происходит такой своеобразный массаж низа легких и диафрагмы. И затем, самое главное еще, научиться правильно эвакуировать мокроту из бронхов. Для этого мы выпиваем какое-нибудь отхаркивающее средство. Ну, кому что нравится, кто на себе уже что попреверял, поэтому советовать не буду. Просто мы его выпиваем. Лучше, когда это в жидком состоянии, например, какая-то травка там или какие-то капельки. Мы выпили и 15 минут там где-то интенсивно двигаемся или что-то делаем по дому, там плечиками подвигали, так, сяк, назад, понаклонялись, поделали, в общем, какие-то упражнения, те, которые вам больше всего нравятся. И после того, как минут через 15 ваша микстурка там или отвар трав начали действовать, мы делаем вот это самое главное действие. Можно или же побегать даже легко. Кто умеет, кто любит бегать, тот может так легко побегать. И потом мы начинаем делать самое главное. Это дюбаж. Очень просто это делается, но очень эффективное средство. Для того, чтобы, вот, например, вам всю ночь не кашлять, вы вечером сделали этот дюбаж и всю ночь спите спокойно.
Потом утром проснулись, то же самое. Быстренько выпили микстурку или настойку и тоже поделали потом этот дюбаш. Итак, показываю. Это очень просто. Вы надуваете живот на вдохе, вдохнули, надули живот. На выдохе вы складываете рот трубочкой, то, что мы уже учились с вами пораньше чуть-чуть. Вы складываете рот трубочкой, обнимаете себя очень сильно за колени и трубочкой выдыхая, дополнительно сдавливаете свою грудную клетку, обнимая колени. Еще раз показываю. Мы надули живот, потом делаем рот трубочкой и выдыхаем, обнимая колени. Если мокрота начинает вот сюда подступать, но вы чувствуете, что еще она не совсем у вас подошла очень близко, чтобы ее откашляться, вы опять продолжаете делать дюбаш. Надули живот и выдыхаете. И когда она уже вот совсем здесь, вы чувствуете, что уже хочется очень сильно откашляться, вы делаете это просто потихонечку так. Откашливаетесь и эвакуируете ее там на салфеточку или куда. И таким образом можно повторить еще несколько раз. До тех пор, пока вы не почувствуете, что ваши легкие и бронхи почистились. И после этого вы можете спокойно там ложиться спать. Если у вас есть время, этот дюбаш можно делать 2-3 раза в день. Ну, во время болезни, конечно, утром и вечером обязательно, для того, чтобы вы легче спали, было свободнее дыхание и бронхи быстрее восстанавливались. Вот. Итак, я вам напоминаю, самое главное во время заболеваний бронхов и легочной системы, самое главное это делать дыхательные упражнения, делать дюбаш, и у вас все быстро пройдет. И я вам желаю выздоровления и вообще здоровья.